Значит так, что мы делаем? Мы выкручиваем сначала свечи, замеряем компрессию, вкручиваем свечи, прогреваем мотор и дальше начинаем коксовать. Сейчас в моторе залита долгоиграющая промывка. Вот, на ней нормально так уже откатали. Будет замена масла, ладно, короче, все по порядку. Почему он один раз наткнул и все, блядь? Семерка. 14. Да. Тоже 14. Хорош. Хорош, хорош. Все, блядь, 16 это масло. Там 14,5 или 15. Вообще крутится 5 раз всего. Так, заливать мы будем вот такую вот фигню. Так, Нам же все равно цилиндры выкручивают. Так что, может быть, сейчас и померяем. ну да, в принципе. Давай тогда все цилиндры перемеряем. Короче, будем заливать вот такой вот очиститель двигателя. Называется Гзокс. Гзокс, вот он. Давайте помешаю тут. Иванов выходит уже, да, фигню заливали? Потом надо выкачивать, да, будет? А выкачивать чем? Лицом. А что не до упора? Я до упора так. Блядь, попасть. Слушай, Игорь, подожди. Ее надо горизонтально, ой, вертикально поставить. Баллон. Все, пошло выходить наружу. Хорош. Потекло, блядь. Сейчас осядет, ну еще туда ебим. Свети, я не вижу, Лёх. Я думал, следующий цилиндр. Так, следующий цилиндр. Он рядом просто. О, смотри. Бля, не видно там какая. Обратно загоняй ее. Под давлением обратно загоняй. Все, обратно, Леха, резко. Обратно. О, Вон, видишь? Отслоение идет. прям аж куски отходят. Леха, баночку сейчас подашь? Оно размягчает. Я держу ее. Так, ладно, давай-ка. Баночки снизу. Оба. А это вот чистую банку, да, брали, я когда ее просто отсасывали? сушил. Вот сюда мне Вот там, наставляют. с прошлых цилиндров, смотри, сколько говна. Так, ладно, высасываем Гзокс из цилиндров и продолжаем дальше. Сейчас, блядь, дымится. Хватит! Дай отдохнуть. Всегда не после такой процедуры плохо заводятся? Одна только хорошо завелась, не помню какая, по-моему. Да, не хорошо завелась. Сереги тоже долго гоняли, у меня долго гоняли. Заведись. Давай. Хватит! Что-то когда медленно крутят. Давай. Пойди, сейчас насос накачает.
Ну что-то уже дергаться начинает. Да, он что-то как всегда медленно. Или аккумулятор уже пиздец. Его зарядку не ставит. Показывает вроде как типа норм. Давай, Леш. Подожди, это еще начало. О, понеслась душа в рай. Ну-ка. О, дырочка. Лех, что ты делаешь? Пиздец. Да. Слушай, может, чуть-чуть выгоним назад? Кого? Вот эту хиромантию. Да. А запах-то какой? Так, 4 литра воды, 8 таблеток гидроперита. Ну вот я сделал дырку. У вас закапал? Не-не, так я ее закрыл обратно. Не, из-за этого. А, Леха, ты вот это сейчас закрыл. Ну-ка, Лешек, что мы делаем дальше? После того, когда разгидроперидится, после этого мы сливаем старое масло, меняем масляный фильтр, заливаем промывочное масло, угоняем дальше движочек у нас на 10-15 минутах согласно ТДС, которая на промывочной. Ну и после этого мы сливаем в очередной раз масло промывочное, меняем еще раз фильтр и заливаем уже масло, на котором будем ездить. Ну и, соответственно, проверяем компрессию, чтобы узнать, дал Ну, ли компрессию нам можно посмотреть только в четвертом Да, да, да. цилиндре, потому что во 7 всех очков. 14, а в этом 7. Да. Да, ну и, соответственно, если там хотя бы насколько это прирост есть, хотя бы до десятки, это уже хороший эффект. Ну да. Ну-ка, что там Игорь делает? Момент истины. Давай. Давай, крути, Ребята. Опаньки, 14 очков. Ну что, Серега, А? проиграл ты эту штуку рублей. А? Я сумму не слышал. Как не А? слышал? Да ладно, что, реально 14 очков? Да, нормально. Вставляй так. Леша, вот здесь редиска.
Я редис Сделал. Ты не закрыл багажник, он до сих пор работает. потом. Ладно, подведем итог. В итоге чего мы добились? А, Леша? Мы добились чека, который нужно скинуть после гидроферита. Ну, когда у нас свеча пробила, помнишь? Да, там, наверное, Да. еще по мафу, то, что без мафы. Да, то, что без мафа ее заводили. Ну, короче, Это сегодня скинем. из потерь. У нас во время гидроперита в 4-м цилиндре померла свеча. Она уже была не очень хорошая. При данных процедурах она окончательно умерла. Но мы добились то, что в 4-м цилиндре 14 очков, а было 7. То есть... В 2 раза. В 2 раза. Да. Это даже лучше, чем Кока-Кола на печальке. Короче, этот самый. И, в общем, в чем суть? Так, давай повторимся, что мы сделали. Сначала залили долгоиграющую промывку в масло. Да. Проездили в ней. Потом залили гзокса в цилиндры. Он постоял. Часа 2, да, наверное, постоял? Часа 2 постоял. Но если на ночь оставить, будет, мне Еще кажется, круче. еще круче. Если у нас уже хлопьями оттуда выходило. Да, после 2 часов прям там куски грязи были. Потом выкачали весь гзокс из цилиндров, загнали туда эту самую промывку, да? Нет, не в нее промыл. Гидроперит. Гидроперидом после этого начали. После этого промыли с гидроперитом. Гидроперит, короче, мы прям не в дроссель, ну в корпус дроссельной заслонки, короче, воздух. Капельницу открыли, чтобы он туда воду с гидроперитом. Воды было 4 литра и 8 таблеток гидроперита. Все это дело прогнали. Потом мы уже залили промывочное масло, погоняли на промывочном масле, слили. Поменяли еще фильтр, чтобы промывочным маслом Да, машина перед прошла. промывочным маслом махнули фильтр, Вот. залили промывочное масло. После того, когда слили промывочное масло, уже когда заливали нормальное масло. моторное, да, свеженькое, мы еще раз махнули фильтр. Ребята, реально, не скупитесь на фильтрах, потому что после того, когда мы промывочно заливали, фильтр реально был весь в дерьме. Потому что дерьма в двигателе было пипец как много. Ну, короче, вот таким вот комплексом мероприятий мы подняли компрессию в 4-м цилиндре. Только надо проводить, мне кажется, комплекс данных мероприятий, сделать все вместе, а не что-то одно. Ну, плюс здесь еще надо будет скинуть нам чек и поменять свечи. И тогда машинка заживет. Да. Кстати, свечи меняли в сентябре, это буквально не прошло и полгода. Пробило. Да, но пробило ее, скорее всего, могло и раньше. Не факт. И в масле. Да, и свечи были в масле. В общем, вот так вот. Ладно, подписывайтесь на канал и следите дальше. Может быть, этот Outback еще появится у нас. Стиклаб, Subaru Club. Короче, давайте подписывать нас. Я думаю, с этой машинкой еще будет не последний раз какой-нибудь эксперимент.